Загнивай изнутри. Тебе больно, а нам приятно. Природа не всегда добра. В тебе вырастет семя. Жизнь и смерть. Семя раздора. Крепись же, иди в мою тень. Еще немного коры. Так-то лучше. В лесную тень. Листья укроют друзей. Тише. Прячемся. Осторожно. Лесной покров. Выхожу на свет. Прощайте, деревья. Но как вы тут без меня? Где же дерево, когда оно так нужно? Как же я забыл, без дерева не выйдет. Моей тени может не хватить. Леса нет и деревьев нет. Корни, держите их. Стойте, как вкопанные. Вы только посмотрите. Зрите в корень. Укореняйся. Стой на месте. Корни, поросль, укоренись. На кого ты держишь обиду, Тайдхантер? Давай встряхнем леса, Эрсшейкер. Веномансер, покажи врагам силу природы. Смотри, Джакиру, не жги все деревья подряд. Покажи-ка всем, на что способны огры. Не давай врагам портить нашу рощу, Энчантрес. Я буду рядом, светлячок. Здравствуй, саженец. Теперь я... Надо же! Нет! А теперь... Я защищу тебя. Что такое? Лес врагов не отпускает. Не теряйся. Ух, догоню. Иди сюда. Давай потолкуем. Поздно бежать. Не дразни меня. Время пришло, и скоро уйдет. Блинк-даггер. И сильно ли я ускорюсь? Не забыть бы на будущее. Узелок на память сохранил. Вот теперь не отстану. Деревья лучше не дразнить. Но сами напросились, паршивый волшебник. Нет, нет. Умер, защищая других. Плохой из меня защитник. Сгущается тень. Ухожу туда, где меня не найдет солнце. Моя сердцевина гниет. Мои соки высыхают. Вечность угасла за один день.
Пусть меня заберет земля. Будет ли звук, когда я упаду? Поберегись! Я теряю корни прямо на землю. Падает дерево. Меня подрубили. Солнце не найдет меня. Ну уж нет. Нет. Не нужно. Не подходи. Нет. А вот и нет. Это я сделал? Да, это был я. Это что, твое? Двойной урон. Я уже не знаю своей силы. Очень даже неплохо. Разве не славно? Да, такому не грех и порадоваться. Что случилось? Кажется, меня обогнали. Вот что бывает, когда поспешишь. Ну, как быстро. Первая кровь. Из глубокой зарубки течет красная живица. Я так взволнован. Ускорение! Я что, бегу? Я бегу! Иллюзии! О, да тут мои друзья! Бессмертие! Меня не возьмет огонь. Да. Как следует поразмыслив, я могу, пожалуй, сказать, что дело в шляпе. Невидимость. За лесом дерево не увидят. Хартов Тараск. Рэдиенс. Некрономикон. Асолт Кирас. Венгард. Шивасгард. А зачем мне овечка? Рефрешер Орб. Слишком много ветвей не бывает. Не туда тебя завели лесные тропы. Будешь знать, как обижать беззащитных. Ты этого точно заслуживаешь. Нужно дольше прожить, чтобы заслужить мое уважение. О, свежее удобрение. Даже землицы надо кушать. Наверное, над тобой вырастет папоротник. Ого, какие мы нежные. Не засоряй лес своим присутствием. Прими объятия земли. Тебя убило дерево. Дерево! Теперь ты перегной. Я тебя искоренил. Я защитил тебя от жизни. Поди, как старый лист. Врага нет на верхней линии. Врага нет на центральной линии.
Врага нет на нижней линии. Пища для земли. Блестящие камушки. А это что? Короткая жизнь. Куда все делось? И это все? Бедолага. Подрежем ветви. Подрезал. Говорят, что я по пояс деревянный. А почему по пояс? Непонятно. О, как славно! Чую, растет новая веточка. Солнечный лучик. Не время сейчас дремать. Сила приходит потихоньку. Чую, прибавилось годовых колец. Кажется, я расцветаю. Словно водицы из ручья напился. О, наконец-то улетели эти шумные птицы. Не странно ли, что я пью ногами? Нет, поражение. Жди теперь топоров да костров. Да, пусть так и будет. Да. Раз так нужно, иду в новую рощу. Я думаю, да, ну ладно, всему свое время. Какое нетерпение, да. Конечно, так и сделаем. Не торопите меня. Сейчас. Деревья не очень-то быстроходны. Почему бы и нет? Так скоро уже. Как дойду. Пойдем потихоньку. Я думаю, маны нет. Нет маны. Недостаточно маны. Маны нет. Нет маны. Недостаточно маны. Не сейчас. Я не готов. Еще не время. Не сейчас. Я не готов. Еще не время. Нет.
это за диковинка? А это саженец или семя? Признаюсь, этого я ждал с нетерпением. Даже листья шевелятся. За жизнью идет смерть, а за ней новая жизнь. Таков уж порядок. Я защищаю тех, кто не может защитить себя. Но кто защитит меня? Пустить бы мне корни под солнцем у прохладного ручья. Регенерация! Я расту заново из тени к солнцу. Соки наполняют меня. Здравствуй, светилица небесная. Даже свет луны согревает мою кору. Я не медлительный, просто задумчивый. Какой чудесный день! Какой славный вечер! Мне кажется, я всегда тут был. Пожалуй, я прогуляюсь. Так, о чем бишь я? Перерыв был очень кстати. Продолжаем воевать. Снова весна. А ведь еще недавно здесь был чистый луг. Бой. Давно ли он идет? Ужасный нрав. Так еще и малый рост. Эта кора тебе не подвластна. Угомонись, саженец. Акс, меня топором не напугаешь. Лесу грозит даже малейшая искра. Без вас, поджигателей, жить куда приятнее. Мороз и пламя не пойдет. Без адского пламени куда спокойней. Что за времена, когда из-за древа дают награду? На моей коре тебе тропу не пометить. Пожалуй, только ты здесь медлительней меня. Я с радостью зарою в землю твои топорики. Твои камушки уступят новым росткам. Ни к чему нам твои хитрые штуки. Как же долго ты был занозой в за... Спокойствие, только спокойствие. Что ж, мне понравилось. Одним дровосеком меньше. Не тяни ко мне свои горячие руки, Лина! Будешь знать, как поднимать на меня лапу. Скипетр! Чудная веточка! Сраный волшебник! Триент! Триент Протектор! Вот и мое время пришло! Кому-то нужна моя защита! Времена года проносятся одно за другим. Мысли плывут не спеша, словно солнце по небу. Прости меня, друг. Какой же я грубиян. Прошу прощения. Знай, что это не напрасно. Спасибо, спасибо. Очень мило с твоей стороны. На меня напали. Да. Победа. Все уже кончено. Отлично.